Показания. Ну, понимаете как? Дело в том, что мы-то сейчас, мы вообще последние уже лет, сколько, как у нас сомновенты Саута еще Вайнман появился, так мы и перешли на трипап-терапию, это было лет, наверное, 5-6 назад. Или 7. Но тут как бы через черточку показания бипап, трипап, ну, по крайней мере, у нас в центре мы эту технологию уже 7 лет используем, и вот фактически только трипап технологии, потому что сейчас мы перешли на призму Line, линейку Вайнман-Левенштайн, которая, в принципе, все аппараты двухуровневые, они имеют вот эту функцию 3-level терапии. То, о чем мы говорили, плохая переносимость высоких давлений СИПАП-терапии, утечки воздуха через рот, трудности с инициацией СИПАП-терапии, ну и то, о чем мы сегодня прицельно говорим, сохранение гипоксемии на фоне проведения СИПАП-терапии. Ну, еще выраженная аэрофагия, это заглатывание воздуха, соответственно, пациентам, когда он говорит, что потом отрыжка, выраженная такая метеоризм, там, вздутие живота и прочее. Теперь рекомендации по процессу титрации. Еще разок все повторяем. Подбираем комфортный режим ЕЕПАП, это давление в конце выдоха, аналог давления СИПАП на аутосипап аппарате. Тут вопросов нет. Да? Значит, что касается минимального PDIF, можно его ставить. Это фактически некий аналог, если мы 2 см ставим, знаете, как у нас в аутосипапе, помните, сброс давления на выдохе, который там где-нибудь 1, 2, 3 сантиметра дает. Можно, в принципе, 0 поставить, тогда это будет, собственно говоря, просто... Мы ведь можем B-level или там 3-level превратить в обычный СИПАП, тем, что мы просто поставим разницу между давлением вдоха и давлением выдоха 0. Раз мы поставили разницу давления вдоха-выдоха 0, значит мы одинаковое давление выберем. Единственное, что на предыдущей версии вот эта разница минимум 2 может быть. Да, ну там как-то так вот они программно сделали, что просто в принципе некое облегчение на выдохе уже задано по умолчанию. Вот в призме можно и это убрать, чтобы вот вообще СИПАП стал. То есть мы можем полностью S25 превратить, вернее 25S превратить в 20А. Ну то есть 3-level систему просто в обычный аутосипап. Если мы просто разницу между вдохом и выдохом поставим 0. Что касательно теперь вот этот вот PDIF. Это разница между вдохом и выдохом. Это вот третий параметр, о котором я сейчас поговорю. Значит, здесь он может быть 0, и тогда это у нас просто СИПАП. А дальше мы можем его увеличивать. Собственно говоря, когда мы говорим о системах аутосипап со сбросом давления на выдохе до 3 см, ну, это какой-то прообраз абортированного бипапа. Я, конечно, так немножко образно выражаюсь, да? Потому что на бипапе мы можем поставить разницу и 3, и 5, и 10, и 15. А на сипапе мы можем только некую степень облегчения дать. Так вот, можно, особенно если у человека мы знаем, что у него исходно выраженная гипоксемия, попробовать потитровать разный уровень давления вдоха-выдоха. То есть вы подбираете сначала исходное комфортное, с которым ему выдохнуть просто на СИПАПе, а потом начинаете увеличивать постепенно вот этот вот PDIF, разницу между вдохом и выдохом. То есть если мы, допустим, подобрали 7, а потом поставили разницу 2, значит аппарат какие параметры будет давать приблизительно? 8, 6. Ну, если мы поставили 7, а потом задали разницу 2. Он на вдохе, ну, немножко более сложный алгоритм, но, грубо говоря, он на 1 см приподнимет и на 1 см опустит. То есть он на вдохе даст 8, на выдохе даст 6. Если мы поставим разницу 4, значит, сколько будет на вдохе, если было 7? 5-9 будет, да? То есть мы начинаем увеличивать вот эту разницу. Обычно разница где-то до 4 сантиметров, она иногда даже просто человеку реально облегчает дыхание. Вам скажу, что разница в 6, в 8, а тем более в 10 сама по себе начинает уже немножко плохо переноситься. Ну, по крайней мере, у наших сомнологических пациентов. Поэтому исходно разницу может быть больше 4, но у некоторых пациентов бывает, что даже 6 нравится. Но обычно где-то стандартно 2-4. То есть мы сначала титруем исходное давление просто в режиме СИПАПа. Кстати, некоторым пациентам даже с тяжелой формой апноэ сна и гипоксемии не нравится переключение. Вот не нравится.
Им нравится постоянный поток, ну, может быть, с минимальным облегчением. Даже бывает на 4 мы уже выводим, и человек говорит, что мне уже как-то некомфортно. То есть мы можем на этом 3-level аппарате сначала задать режим лечения CPAP, а потом вот этот рамп или постепенное увеличение на вдохе, аппарат будет с некоторым промежутком постепенно увеличивать эту разницу. Он может довести ее от нуля, ну, допустим, вот здесь будет разница 7 сантиметров, и он будет ничего не давать разницы. А, допустим, через 10 минут даст разницу 4, то есть плюс 2, минус 2. То есть он будет постепенно, пока человек заснул, уже увеличивать разницу, то есть не мешая человеку заснуть. То есть человек засыпает фактически в режиме CPAP, а потом уже во время сна человек разводит до режима B-level аппарата. Рамп. Ну или постепенно. Это потом, я вам сейчас теорию объясняю, а завтра вот целый день, практически, ну может быть только ваша лекция там будет Ирина Витальевна вот это все прямо на аппарате, поставит аппарат, сначала туда отбросит, а потом вы сами все будете вот это вот кнопочки нажимать, смотреть и дышать. И смотреть, как вы сможете подышать с разницей в 10, например. И как пациенты это будут сами чувствуют, да? Ну, и вот это то, что говорится, что если PDIF или разница между вдохом и выдохом некомфортна, то можно ее уменьшить или вообще отключить. А если все-таки человеку кажется с дыхательной недостаточностью, что ему лучше уже прямо с самого начала разницу сделать, можно его поставить там 2, 4, ну иногда даже 6. Ночью. Ну, здесь это, собственно говоря, мы сейчас следующий экранчик посмотрим титрацию в амбулаторных условиях, а сейчас посмотрим, пока если мы титруем, да. Для пациентов с апноэ с высоким флуктуирующим давлением может ЕЕПАП быть даже выше давления 12. Ну, как я сказал, даже иногда 15 может быть, да. То есть ведь давление на выдохе, в конце выдоха, оно работает по принципам аутосипапа. Если же мы видим, что... Сейчас, секундочку. Если же мы видим, что мы вот этим давлением в конце выдоха устранили все обструктивные нарушения, и видим, что у нас никаких проблем уже с апноэ, гипопноэ, флоулимитацией и храпом нет, а гипоксимия осталась, что мы будем делать? Второе предложение. Мы будем PDIF увеличивать. То есть мы начнем добавлять респираторную поддержку. Да? То есть вот там начнем разводить. Дадим 4, если исходно не было. Но если исходно было 4, дадим 6. Да, и где-нибудь минут 15 буквально достаточно посмотреть, чтобы мы достигли какого-то эквилибриума, то есть такого равновесного состояния. Да? Не хватило, даем разницу 8. Не хватило, даем разницу 10. Но если переносится 8, это не подбуживает человека. Но, как я сказал, больше 10 мы разницу не даем. Начинаем уже в контур включать кислород. Ну, потому что, как правило, потом пациенты плохо это переносят, вот эту разницу, если долгосрочно спит в домашних условиях. Ну, а если, соответственно, мы дали разницу 10, а человек проснулся, да, но мы потом просто не будем до 10 эту разницу доводить и оставимся на, допустим, разнице в 8. И вот этот, собственно, один всего слайд, который объясняет, как вы это будете делать в амбулаторных условиях. Значит, первое. Садим пациента на трипапе и подбираем ему что? Исходное комфортное давление. Как оно в трипапе называется? Нет, в трипапе. ЕЕПАП. Там прямо написано будет параметр ЕЕПАП, который мы просто титруем, подбирая исходный комфортный ЕЕПАП. Да? Верхнее давление какое мы поставим? 16 поставим. Вот, видите, как вы быстро прогрессируете. Дальше мы устанавливаем вот этот PDIF. Но обычно это где-то в районе 4 разница. Ну, если человек более-менее переносит. Если не переносит, можно даже на 0 поставить. Но если вы уже потитровали, теперь кому давать CPAP, кому давать, собственно говоря, сразу B-level аппарат или 3-level аппарат. Вот если вы помните, первую я пульсоксиметрию показывал. И, кстати, вот этого пациента, которого мы видели. Даже при тех всех тяжелых нарушениях, которые были, когда мы видели, что у него заканчивается апноэ, и он начинает дышать, сатурация нормализовывалась. Не было такого, что она корытообразно вся провалилась. И поэтому еще тогда сказал, что возможно мы с CPAP справимся. И CPAP тоже у него где-то на 4%, если не ошибаюсь, поднял среднюю сатурацию. То
То есть обычно даже при тяжелых формах, если мы не увидим корытообразного провала, или если сатурация не ниже 85%, ну, когда, вот если мы видим сатурация в норме вот такая, вот просто прямая, да, потом человек заснул, начинаются апноэ. Но апноэ, они падают, а потом восстанавливаются до этой же прямой. То есть верхняя планочка, она все время почти ровная, несмотря на какие-то выраженные провалы сатурации. Да? А если мы видим, что здесь сатурация упала, а когда человек начал дышать, она восстановилась только вот до сюда, то как бы сама вот эта верхняя линия сатурации, она провалилась. А если, допустим, у нас просто хроническая ночная гипоксемия, то мы видим провал сатурации, она остается просто сниженной, вообще не достигая нормы. То есть вот это так называемый корытообразный провал сатурации. Да, значит, соответственно, если у нас даже тяжелая степень апноэ, несмотря на то, что сатурация у нас падала, не знаю, до 50, если у нас, в принципе, мы по оценке вот этой вот суммарной кривой видим, что сатурация корытообразно не проваливалась, и средняя сатурация выше 85, то, может быть, даже с СИПАПом вы доведете человека до нормы. То есть можно начинать лечение с СИПАП. Да? Ну, то есть не надо как бы из пушки по воробьям стрелять. Конечно, если человек говорит, что я хочу самый хороший аппарат и сразу, ну, можно, наверное, ему и B-level в этой ситуации дать, но все-таки желательно этапно делать. Так же, как мы в онлайне. Сначала титруем СИПАП, уж не пошел он, тогда даем БИПАП. Дали СИПАП, соответственно, человеку. Если мы увидели, что сатурация вышла за 90. Кстати, не надо думать, что давайте сразу добьемся там 93-94. Если она при хронической гипоксемии поднялась на фоне лечения выше 90, это уже критерий того, что мы в принципе неплохо человека полечили, тем более там постепенно ситуация улучшается и вполне очевидно, что в течение там недели, 2-3 человек еще поднимет на 1-2 см сатурацию, фактически достигнув нормы. То есть если вы на СИПАПе устранили апноэ и вышли на сатурацию выше 90, это уже показатель для того, что можно остаться на СИПАПе. Если же вы потитровали СИПАП, ну это, кстати, просто пульсоксиметр дается, и, собственно, на фоне СИПАПа контролируется компьютерной пульсоксиметрией. Если же вы дали такому человеку пульсоксиметр, а вы все равно должны проверить, потому что это мы в онлайне титруем, и мы сразу видим сатурацию, а вы по-хорошему должны человеку дать аппаратик, чтобы он просто садаптировался, считать данные с аппарата, посмотреть, все ли у него нормально по апноэ, гипопноэ, а потом еще, если у него исходно было, то есть если у него исходно не было десатурации, вернее, хронической ночной гипоксемии, то, может быть, и не имеет смысла проверять. Да? То есть если у него была нормальная сатурация, но было много апноэ, мы просто устранили эти апноэ и посмотрели на самом аппарате, что мы их устранили, все, собственно говоря, закончили. А если у нас было сочетание апноэ сна и гипоксемии, да, на аппарате это мы посмотрели, что мы устранили апноэ. А откуда мы знаем, нормализовали мы сатурацию или нет? Аппарат же СИПАП или там БИПАП не показывает нам этого, да? То есть мы должны там на 2-3 день или через какое-то время дать человеку пульсоксиметр. Хотя, может быть, даже если хотите, даже в первую ночь дайте, тоже не проблема, да? То есть, соответственно, человек поспал с аппаратом. Но единственное, что, понимаете, лучше, чем меньше каких-то раздражающих факторов, когда вы первый раз ночью лечите, да еще не у себя в отделении, да, не в онлайне, человек начинает думать, вот ему аппарат надо одеть, а не забыть еще, как одеть пульсоксиметр, начинает путаться, что, как одеть. То есть лучше его не грузить в первую же ночь, тем более, если он сам окажется с этим аппаратом дома, еще и пульсоксиметром. Ну, это вы сами посмотрите уже, но, может быть, имеет смысл лучше на 2-3 ночь дать пульсоксиметр, если вообще такая возможность, в принципе, есть амбулаторно, да. Но если нет, значит, давайте в первую ночь. Так вот, если вы нормализовали, все хорошо, на этом закончили. Не нормализовали, у нас встал вопрос перехода на 3-level систему. Вот тогда на 3-level системе, вы уже на СИПАПе подобрали исходное комфортное давление. Еще раз повторяю, значит, на 3-level мы устанавливаем ЕЕПАП на каком уровне? На который мы подобрали на СИПАПе, да? Ну или просто тут же подобрали. Верхний оставляем там 16 и ставим ПДИФ 4. И отдаем пациенту вместе домой с пульсоксиметром. И на следующий день считываем и смотрим сатурацию. Нормализовали, на этом остановились. Не нормализовали, даете на следующую ночь с разницей в 6. Причем почему еще разница постепенно желательно увеличивать? Потому что у человека наступает адаптация. Вот сразу дадите в 8, он скажет, а я не могу с этим спать. А если вы на 3-й раз дадите 8, человек скажет, что я более-менее нормально поспал. Значит, на вторую ночь даете с разницей в 6. И смотрите пульсоксиметром. На 3-ю ночь даете с разницей
8. И тоже смотрите. Если человек говорит, что его не подбуживает, что ему не мешает, а все равно остается гипоксемия, на 4-ю ночь даете с какой разницей? 10. Вы видите, какой умный. То есть вот, собственно говоря, это может быть немножко растянутый во времени процесс, но в принципе он прост. Вот, ну как я сказал, добавился еще один параметр PDIF, да, который вы должны задать 4, 6, 8, 10. То есть вот, собственно говоря, и все, что можно сделать в амбулаторных условиях и проконтролировать. Другое дело, конечно, что если это начинает человека будить, что если вы не можете что-то подобрать, что если вы даете там какую-то максимальную разницу, а сатурация как-то все равно не восстанавливается, а там еще какие-то утечки присоединяются, нужно маску менять. Ну, такой какой-то сложный вообще процесс начинается, но никто не мешает по этапу человека отправить. То есть, в общем-то, даже по западным, ну не то что меркам, а по западной практике, там масса центров сейчас, которые работают в таком амбулаторном режиме. Ну, недалеко ходить, Владимир, как сейчас рассказал, да, ставят диагноз апноэ, да, потом титруют СИПАПом, уж если что-то не пошло, тогда загружают в Центр медицины сна. Так вот, ровно та же самая ситуация. Потитруйте, посмотрите, ну, в конце концов, не получилось сказать, ну да, у вас серьезная ситуация, пожалуйста, вот там, порвиха вам, флаг в руки, да. А с другой стороны, тут тоже есть такое хорошее выражение, что, знаете, войны не будет, но будет такая борьба за мир, что камня на камне не останется. Да? То есть вы можете стараться все у пациента идеально нормализовать, но это будут такие высокие уровни давления и разведения, что пациент спать с ним не сможет. То есть здесь тоже нужно и вам понимать, что может существовать некий баланс. Вот иногда бывает ситуация такая, это вот я с этим тоже сталкивался, человек вообще не переносит разницы вдоха-выдоха. Вот даже 2 даешь, и то ему говорит, что некомфортно, аппарат начинает как-то срабатывать не тогда, когда я хочу вдохнуть, и выдыхает, когда я вдыхаю, а вдыхает, когда я выдыхаю. Да, не может переносить, да. То есть, да, потенциально мы бы B-level аппаратом или 3-level аппаратом ситуацию существенно лучше бы сделали. Ну, он просто с этим спать не может. Так а что ему скажем? Что давайте мы вам ничего тогда давать не будем, даем ему СИПАП. Даже если сатурация, извините, с 75 увеличилась до тех же 85, это все равно на СИПАПе, на обычном. Это гораздо лучше, чем вообще ничего. То есть здесь тоже надо понимать, что еще нужно всегда соотносить то, что мы хотим максимально объективно получить результат, может не совпадать с субъективными ощущениями качества сна у пациента. Потому что любое увеличение интенсивности наших режимов, оно потенциально может ухудшать приемлемость субъективного применения аппаратом пациента. И мы должны в этой ситуации разумно подходить и находить вот этот баланс. Потому что, еще раз подчеркну, наш пациент должен годами, а может быть и десятилетиями спать с этим аппаратом. И мы преследуем 2 задачи. Одна — устранение рисков. Ну, нам, может быть, это важно, но для пациента гораздо важнее, насколько качественно мы обеспечим ему сон. Там, пробуждение с утра, активную светлую голову, работоспособность, и то, насколько он комфортно вообще жить будет. Его наши режимы, честно говоря, не интересуют. И сатурация вообще-то тоже. Его интересует просто качество сна и качество бодрствования. И тут вот надо тоже разумно подходить, а не просто так вот, надо вам такой режим, потому что только он нормализует. Да, он может нормализует, но человек спать с этим не будет. Вот, собственно говоря, вот эта одна страничка и позволяет вам объяснить, как надо настраивать в амбулаторных условиях 3-level аппарат. То есть мы фактически к тем настройкам, которые у нас есть в ауто-сипапе, добавили всего одну, PDIF, разницу между давлением на вдохе и в начале выдоха. Надеюсь, вот, это не очень сложно запомнить еще один 3-й показатель. Конечно, я, может быть, даже немножко утрирую. Да, на каком-то этапе мы пытались объяснять несколько больше предустановок. Причем интересно, что, допустим, на Somnoventes Auto там есть минимальный PDIF, максимальный PDIF. Вот когда еще начинаешь вовлекаться в объяснение этого, никто не понимает, сам с трудом понимаешь. Между прочим, Я когда домой приеду, я это вижу. А вот не надо вам, вот ставьте один и тот же. PDIF и min и PDIF max, он должен быть одинаков.
То есть вот эти два параметра вы всегда устанавливаете 4, 6 и 8. Ну, то есть я имею в виду одинаково. И тот 4, и тот 4, и тот 6, и тот 6. Между прочим, в более новой версии, и мы с немцами по этому поводу долго дискутировали, что, конечно, вы можете, может быть, даже потенциально это как-то еще улучшит эффективность лечения. Но когда это сделается настолько сложно, что никому объяснить невозможно, никто не понимает, как это настроить, то и смысл теряется во всех этих многочисленных настройках. И, кстати, в призме, вот, которая 25S, там нет уже PDIF Max и PDIF Min, там есть просто PDIF. И я очень сильно приветствую это, я бы сказал, существенное облегчение для докторов от компании Weinmann. То есть, ну, тоже все, знаете, как, это как всегда, сначала развивается по пути усложнения, потом понимаешь, что уже настолько усложнили, что уже никто ничего не понимает. Начинается путь оптимизации, облегчения, автоматизации. Да, это вот во всем так происходит. Ну вот и здесь аналогичная ситуация. Слава богу, новая версия оказалась в этом смысле более простая программного обеспечения Prisma по сравнению с вот Somnavente Sauta. То есть вот так вот, на чем бы и хотелось сегодня с вами завершить лекцию.